Сегодня день экспериментов. Меня зовут Евдокия, и на завтрак я решила пожарить огурцы. Очень важно изначально хорошенько разогреть сковородку с оливковым маслом, чтобы огурцы не растекались. Для заправки я взяла мелко порезанный укроп, перец и сыр болоньезе, а также оливковое масло, соль и перец. На мое удивление, огурцы остались достаточно плотными, и вот так они красиво поджарили. Сейчас буду пробовать. Я думаю, что это должно быть похоже что-то вроде как на кабачки. Похоже на кабачки. Это очень даже разноображивает. Они получаются гораздо более хрустящие, чем кабачки, но при этом на вкус очень похожи. И вот эта хрустящесть, сочность, это очень интересно. Рекомендую.